Добрый день, дорогие друзья и гости моего канала. Сегодня мы пошли гулять в лес, но так как сыро, то взяли с собой палки для скандинавской ходьбы. Вот мои друзья идут сюда. Наташа, Лина и Рома. И бегает Джаз рядышком. Привет, оператору. Привет, привет. Привет, привет спортсменам. Привет, привет. Сейчас мы пойдем погуляем вокруг озера. Ага. А потом у нас по плану прекрасный чай с чудесными булочками с маком. А еще у нас сегодня по плану пельмени. Вот. Шашлыки — это очень просто в лесу. Посмотрите, как мы будем делать пельмени. Слабоумие и отвага. Да. Мы нашли тарзанку, это прекрасно. Джаз тоже хочет. Джаз хочет, зачем ему? А кто еще хочет прокатиться на тарзанке? Давай, Наташ. Рома, еще разочек. Ну, надо держать крепко просто. Крепко держитесь, да. Утешает одно, что все-таки стоит лед довольно крепкий. И поэтому мы не провалимся под лед. Так, у нас технические трудности. Ну-ка, держи симметрично относительно веревки. Нет, очень много. Вот везде веревка. Вот. Идет техническая подготовка. Не бойся, Наташа, мы все видели, как ты спускаешься с горы. Ты очень храбрая. Давай дальше, хватит. Давай. Все. Джаз. Он тебя спасает. Нельзя. Меня кусают, что ли? Не. Он думает, что ты так играешь. Нельзя. Джаз, нельзя. Все. Давай. Скажу, такая волчара серая. Конечно, страшно. Он показывает, что это он тут главный. Сейчас мы ему покажем, что он вообще не главный. Так. Так. Сейчас пойду воспитанием займусь. Все трюки выполняет сама. Я тоже хочу прокатиться. Да, и еще дальше. Что дальше? Вот, и ноги. Давай. Вышли на озеро. Там мы не одни оказались. Катается какой-то снегоход. Жужжит и портит всю картинку. Там где-то внизу. Джаз ест снег. Потому что он бегает больше всех. А, он хочет, наверное, из засады бежать за этим снегоходом. Ай-яй-яй-яй-яй. Как стыдно этой собаке. Как себя плохо вести. Как этой собаке стыдно. Должно быть. Но ей, по-моему, не стыдно. Одно из самых красивых мест на этой дороге. О, там даже водичка уже отошла от берегов. Надо же, можно купаться. Мы решили попить чаю прямо здесь, возле дороги. И ребята делают стол. Топчут площадку для стола, потому что надо же куда-то положить наши вкусные булочки и чай. Вот у нас крючочки удобные. Вот. Да. Все, хватит. Все, мы сейчас
Чайку разлили. И у нас есть очень вкусные булочки. Давай. Какие там булочки? Ой, нет, это другая булочка. Другой нет, Другая это... будет потом. Ладно, Другая хорошо. будет потом. Рома, видишь, как нас дозировано. Дозировано, да. Вот мой чай, вот Стимул. булочка. И все шикарно. Джаз рассыпал свой форм и подбирает со снега. Он думал, что ему будут давать только пироги. Пироги не дают. Сами все съели, все пироги. А Джазу какой-то сухой корм. Скажет, ешьте вы его сами. Хотели остановиться здесь, но с озера дует сильный ветер. Некомфортно совершенно. Решили отойти поглубже в лес. Вот там, где стоит машина, решили сделать остановочку там. Озеро прекрасно, особенно когда там нет никого. Джаз подоминировал над всеми нами, но над Ромой он доминировать стесняется, так только морду кладет. Вот. Лапы не складывает. Но не решается положить лапу, показать, что типа он тут главный. Она нас с Наташей сейчас складывала. Все на свете и пасть показывала. Нельзя. Разыгрался. Ну теперь два самца подерутся. Здесь будут вариться пельмени, и мы их ждем. Варим пельмени, они выглядят прекрасно. Еще осталось минут 6. И наступит счастье пельменное. Джаз тоже ждет пельмени. Джаз тоже думает, что ему дадут пельмени. Наверное, дадут когда-нибудь. Ну, По крайней мере, бульонов из пельменей точно не дадут. Наконец-то сварились наши пельмени. Из дым их, правда, почти не видно. Пара. А это пар. пар, дым. Но это будет очень вкусно. Джаз контролирует он процесс. уже решил, что это все мое. Все, ничего не дают. Все, Джаз. Вот она собачья жизнь-то где. Пельмени унесли. Да, Джаз? Джаз. А Джаз? Тебе потом дадим. Обещаю. Чуть-чуть попробовать. И пельменный бульон весь твой. Вот такая булочка. Вот так. И там что еще? Да когда я посмотрю. Там еще есть булочки. Боже, какое счастье. Ну, а что еще нужно для счастья? Булочка, костер, друзья, природа, моя собака, которая облизывает все наши тарелки из-под пельменей. И туда мы насыпали ей корма, и она счастлива. Уже все съела. Дым очень жестоко выедает глаза. Рома разливает чай практически на ощупь. Кому сахару? Мы разлили чай в стаканчики. Но держать было их неудобно, и потом только сообразили, что их можно в кружке поставить. Это получилось очень интересно и удобно. Вот так вот.
Ну вот, котелок уже пустой, Джаз пытается его облизать, чтобы он стал чистым. Но Рома рассказывает гораздо более интересную историю, как можно мыть котелки в походе. В общем, лет 20 назад, когда мы ходили в поход и сидели неделю на одном месте, в озере плавала огромная стая головастиков диаметром 3 метра. Вот, поэтому после каждой еды котелки забрасывались в озеро, и вся эта стая занырила внутрь котелков. И часа через 3, когда котелки вынимались, они блестели, как только что из магазина. Съедалось все пригоревшее и даже окислы алюминия. Девочки, теперь будем только так мыть кастрюли, а до головастиков разводить. Посудомойку. Вместо посудомойки. Да, мы решили Джаза приманить пельменем оставшимся, вон он за машиной, чтобы забрать его в машину. Иначе вот обычно он в машину не заходит из леса и бежит до дома несколько километров. Третья партия пельменной воды досталась Джазу. Ну, хоть что-то. Что, скажи, собрались все, да? Это уже не очень вкусная вода. Шамполоски. Обманули меня, жидкая ваша пельмешка. Ну вот, день подходит к концу, уже становится довольно пасмурно и темно. Мы уезжаем домой. Хороший, прекрасный был день, хорошая прогулка, чудесные вкусные пельмени. Этот день мы будем еще долго вспоминать. Вот. Джаза мы поймали, потому что он не подозревал, что так рано его возьмут на поводок, и теперь уже деваться некуда. Мы сейчас поедем домой, да, Джаз? Всем пока-пока.